Всем привет! Сегодня у нас на распаковке приспособление для разведения костра. Вроде оно называется Огниво. Стоимость его 71 цент. Дошла посылка за 3 недели. Продавец очень хорошо упаковал. Он замотал такой маленький девайсик. Так, вот как оно выглядит. Вот на шнурочке. Вот, захватило, пошли искры. Это просто не той стороной, надо вот укороченной стороной или под углом как-то. Вот видите, какие искры сразу прожигают. Прожигало здесь у меня. Так, значит, будем пробовать на природе. Попробуем развести костер или костерчик. В принципе, оно все работает. Будем проверять. Сегодня будем испытывать прибор для зажигания костра. Вот собрал чуть-чуть сена, чуть-чуть пергаментной бумаги. Сейчас попытаемся это все зажечь. Итак, пробуем. О, смотрите, пошел. Сейчас еще раз попробуем. Первый этап уже прошел, чуть-чуть запалилось. Давайте еще попробуем. Итак, сеном у нас не получилось. Сейчас попробуем зажечь салфетку. Она, в принципе, мягкая и может зажечь. Итак, пробуем. Вот, смотрите, салфетку зажгло. То есть костер, в принципе, если у вас есть салфетка, можно распалить. Видите? Все пошло гореть. Ссылку на товар оставлю под видео. Все, всем спасибо за просмотр. Буду рад, если поставите лайк, подпишитесь на канал. Всем удачи!